Жилой комплекс «Небо» здесь продолжается работой. Инженерка. Вот она. Такая вот будет. Укладывается вот таким вот видом у нас, то есть образом, то есть в разбежку и к окошку пошла. Вот так вот. Приехала фанера. Парни, Иван здесь на месте. Здесь крупный формат. Вот, инженерку, его подняли специально. Там оставили буквально 0,2. 2 миллиметра зазор. Все, она туда под нее зайдет. И будет офигенно смотреться.